Всем привет! Привет, кто зашел ко мне на канал. В гостях у Павловны. Сегодня будем готовить праздничный салат. Что для этого я взяла? У меня вот здесь банка резаных ананасов. Я сиропчик слила. Они еще такие были крупноватые. Немножко еще порезала. Взяла куриное филе. Отварила в подсоленной воде. Тоже порезала кусочками. Полстакана грецкого ореха. Я немножко измельчила, сильно не стала измельчать. И на сухой сковородке поджарила. Взяла вот здесь у меня 4 яйца. Но белки отдельно будут, желтки отдельно. Кусочек сыра взяла. Вот здесь у меня соусники. Майонез с чесноком. Он пойдет в салат на один слой. Я буду майонез с чесноком. А так остальные слои будут без чеснока. Ну что, начинаю. Первым слоем у нас пойдет куриное филе. На дно салатника выкладываю. Куриное филе. Сверху пойдут у меня резаные ананасы. Как вы уже поняли, салат будет слоями делаться. И вот этот слой, который с ананасами, я его майонезом с чесноком промажу. Вот здесь у меня чеснок с майонезом я выдавила 2 зубчика. И сейчас сделаю один слой, промажу вот так чеснок и майонез. Мне нравится такое сочетание. Это неплохо, вкусно. Но есть и люди, которые ананасы не признают в салате. Я с этим совершенно согласна. Все на любителя. Салат мой на любителя. Так, следующим слоем у меня пойдут орешки. Так, вот здесь сейчас промажу хорошо. Выложила орешки. Смазывать их я ничем не буду. И сейчас поверх орехов идут у меня белки. Белки смажу обычным майонезом. Вот такой вкусный салат. Так, майонезом. Делаю такую сеточку, как обычно я делаю. И поверх белков у меня пойдет натертый на терке сыр. Ой, это что так у меня? Поверх белка я натерла сыр на мелкой терке. Тоже немножко смазала майонезом. И сейчас поверх сыра у меня отправляется желток. Желток от своих домашних курочек. Он не очень сейчас желтый такой, светлый. Потому что весна. Света им еще недостаточно. Зелени нет. Это когда пойдет свежая зелень, тогда желток начинает окрашиваться. Но ничего страшного. Так, и сейчас маленько украшу. Хочу показать, что у меня получилось. Вот поближе вам покажу. Украсила морковочкой, вареной морковкой. Сердцевинка в цветочках. Сыр
Еще хочу отметить, что один раз мне была такая ремарочка в комментариях, что обычно профессионалы рекомендуют украшать теми продуктами, которые в салате. Я далеко не профессионал, и поэтому могу украсить абсолютно независимо от различных профессиональных, так сказать, навыков, что ли. Украшаю соответственно своему настроению. Так что вот такой, я считаю, что вкусный будет салат. Ему сейчас нужно настояться какое-то время. Отличный салат. Чесночная нотка в майонезе с ананасом придаст определенное такое определенный вкус. И поэтому я думаю, что салат неплохой. А сейчас всем пока. Заходите ко мне на канал, подписывайтесь, ставьте лайки.